В Чернігові існує така трошки дивна система виділення коштів на громадські організації. За останні роки, десь в рік виділяється близько мільйона гривень, ну десь плюс-мінус за моїми підрахунками. Але більшість цих коштів розподіляється не через конкурсну основу, а видається напряму обмеженому колу громадських організацій, які займаються соціальними питаннями. Є два великі, вірніше, два блоки грошей. Перший блок грошей, який виділяється конкретно на громадські організації, без конкурсу, без нічого. І є це це близько 700-800 тисяч гривень. Це останні цифри за, за, за цей рік. І є фонд, які виділяються на управління сім'ї та молоді Чернігівської міської ради, які через конкурси розподіляються. Між громадськими організаціями це близько 60 тисяч гривень. Але більшість грошей Чернігові на громадські організації виділяються одними тим самим громадським організаціям щороку, з року в рік, а під їхні під їхню роботу. Я не кажу, що їхня робота цих організацій є неправильною або не такою, що заслуговує фінансування, але сам принцип розподілу грошей є, ну скажімо так, на мій погляд, на мій погляд, застарілим. Я вважаю, що має бути проектний підхід. Гроші отримують за якусь роботу, за конкретний проект. На конкретний проект отримують гроші, а не за те, що вони є і вони працюють. Це одна з чернірських міських цільових програм. Тобто, це не наш обов'язок, це наше право. По іншим містам чи по Україні в цілому не кожне місце фінансує цю програму, і не кожна область фінансує цю програму. Так можемо сказати. Одне з думок, які лунали теж і від нас, від депутатів: що повинно бути конкурсні засади і повинні бути результативні. То в останні роки все ж таки більшості організації депутати виділяють кошти тільки на комунальні послуги та на оренду приміщення. і думка, що не треба давати їм на оренду. А треба давати на якісь заходи, ну її теж потрібно розглядати. З кожним роком відношення до цієї програми неоднозначне, навіть у депутатського корпусу. Якщо б якась модель була ну, оптимальна з точки зору багатьох депутатів виконавчої влади, воно більш фінансувалося б більш фінансувалася і по заробітній платі в тому числі. Ну, теоретично, так як кошти взагалі витрачаються з рахунків державного казначейства. Вот, то вони даже складывают звітність соответственно, до чинного законодательства, казначейскую звитность. Наша организация создана родителями детей-инвалидов с детства, которые не были в школе, которые, как бы сказать, побыли в ведроджи не побыли в специализированных школах, ну и остались потом наедине с родителями дома. Поэтому родители создали для дальнейшей реабилитации эту организацию. Ну, основная часть финансирования ⁇ это у нас коммунальные услуги. Это самое идет с городского бюджета. Строго по статьям, которые идут коммунальные услуги, это вода, это самое потом отопление, электроэнергия и это самое аренда земли общественные организации инвалидов, они не должны идти по конкурсу, потому что ну, там совсем другая специфика, там другая как раз работа. Мы выполняем, во-первых, государственную программу, то есть мы занимаемся социальным захистом непосредственно людей с инвалидностью, которые имеют умственную отсталость. Этих людей нельзя адаптировать до той стадии, в которой они могут пойти и где-то работать или куда-то их трудоустроить, ими государство занимается и будет заниматься до конца их не это самое их дней Поэтому, как бы сказать, их нужно вот эти социальные организации, которые занимаются этими вопросами, должны отделить, и по, они должны финансироваться вне очереди. По, по конкурсу могут финансироваться организации, которые занимаются молодежью, то есть э, обычными людьми, которые могут э, ну что-то делать хотя бы. Мы начали работать с людьми те, которые не только не имеют крыши над головой, но те, которые в ту или иную, в той или ином ракурсе повелись в жизненные проблемы, то есть с документами, с теми вещами, когда люди оказались брошенными в принципе на произвол судьбы, и не все с своими сложностями сами справляются. Поэтому мы понимаем, что человек, который нуждается, в принципе, не всегда нужен кому-то, в наше время, мне кажется, милосердие, сострадание – это уже, наверное, скажем, больше опция, чем необходимость в жизни. Мы получаем поддержку громадской организации из бюджета города. Но там у нас все прозрачно. В общем-то, там по статейно, там есть статьи, которые мы как бы хотели, чтобы они у нас были проплачены. Но, к сожалению, они не с них проплачивают. То есть сюда входят это коммунальные услуги. Сюда входит э, санитарно гигиеническая обработка, сюда входит небольшое количество топлива, потому что мы вот и в больницу возим, и больницы, и в тубдиспансер, и в прачечную, и в дегазационные станции, мы ну, тоже вот на своем же автобусе все, все и возим. Вот. Э, сюда входит оплата персонала, тоже не сильно большая. В общем-то и все. Я считаю, что в данной ситуации, наверное, все-таки, мне кажется, нужно для начала определить статус организаций, которые должны в конкурсе участвовать или не участвовать. Поэтому я думаю, что условия конкурса должны быть четко определены. Во-первых, у необходимости такой организации. Вот. Тогда, если организация есть, если таких нет, несколько будет организаций, то пускай вот, они между собой, но ну, нельзя убирать сегмент в принципе. Вот. Если там у нас есть... У нас есть несколько организаций, которые занимаются инвалидами. И я бы сказал, что я бы не слабо бы делать ее одну эту организацию, потому что каждая из них выполняет какие-то свои задачи, они у них есть свои видения, как они будут их решать. Помогают они инвалидам, получается у них. Слава богу, пускай общество за это скажет, скажет им спасибо. Любая общественная организация имеет право на жизнь, любая. Если люди где-то объединились для достижения каких-то благих намерений, целей, даже если они одну задачу выполняют, значит, они уже живут не зря, они, значит, не зря это делают. Потому что громадская организация, на самом деле, это больше, больше проблем, чем, чем, чем решение задач.